Рано утром на такси в Пулково, недолгое ожидание и в полет. А дождь в заплаканном окне прощается и нас прощает. Он ничего не обещает, все обещания не по мне. Леса, пригорки под крылом, несутся, даль приоткрывая. Мы, ожидавшие трамвая, надеялись, а тут аэродром. И даль распахнута для нас, и лишних слов совсем не надо, хоть и присутствует досада на Божий мир и небеса без дна. Зачем полетом ограничен? Летать не в силах мы по птичьи, и даль, и отчее гнездо нам не связать в одну систему. Живем, как будто через стену, и разный мир, теперь и до. Парадокс, но летели мы из Петербурга в Стамбул через Волгоград, Астрахань, Каспийское море. Так устроен нынешний мир.